Компания ZTE представила смартфон Blade 1. Это очень доступная модель с необычной особенностью для своего класса. Смартфон оснащается сканером отпечатков пальца, что еще не было доступно пользователям смартфонов с ценой ниже 100 долларов США. При этом цена на ZTE Blade 1 в Китае составляет 599 китайских юаней, то есть порядка 94 долларов США. Он может рассматриваться как самый дешевый смартфон со сканером отпечатков пальцев за всей 1 оснащается 5-дюймовым дисплеем с разрешением HD 1280 на 0 пикселей, 13 мегапиксельную основную и 8 мегапиксельную фронтальную камеры, 4 ядерным процессором медиатором T6735 секунд тактовой частотой 1,3 ГГц, 2 ГБ оперативной памяти, 16 ГБ встроенной флеш-памяти с возможностью расширения карточками, а также аккумулятором на 2800 мАч. Работа производится под управлением операционной системы Android Low Lipop с фирменной оболочкой Mifavor 3.2. Продажи в Китае стартуют до конца месяца в онлайн-магазине JD.com. Сейчас можно оформить предварительный заказ. Пока не ясно, будет ли ZTE Blade 1 выпускаться за пределами Китая. Официальный представитель компании в утренних новостях Китая заявил о разработке нового смартфона. Аппарат пополнит серию на B и будет иметь индекс Z11. Презентация новинки должна состояться практически одновременно с Xiaomi Mi 5. Менеджер также сообщил, что сначала продажи стартуют на территории Китая и США. Такое решение было вызвано высоким спросом на предыдущую модель ZT Axon со стороны американских пользователей. Новинка будет соответствовать высокой ценовой категории, что подтверждают показатели производительности. Неофициальные источники сообщают предварительные технические характеристики нового ZTNA z 11 Смартфон получит чипсет Snapdragon 824 гигабайтов ОЗУ. Ожидаемое разрешение основной камеры составляет 20,7 МП, фронтальный 13 МП. Производитель планирует предоставить пользователям 128 гигабайтов встроенной памяти, 5 двухзимовый экран с разрешением 2 кельвин и сканер отпечатков пальцев, дизайн или функциональность. ZTE отвечает на такие вопросы просто и то, и другое. Тонкий и легкий BlackX 7 из авиационного алюминия, материала, еще недавно использовавшегося только для премиальных моделей, по доступной цене от продвинутого и хорошо знакомого производителя ZTE. Дизайн и функциональность отлично сочетаются в новой топовой модели z Blade X7, так что идти на компромиссы поводов не будет. Легкий и тонкий смартфон оснащен алюминиевым корпусом минимальной толщиной всего 6-8 мм и фронтальной панелью, полностью покрытой 25D стеклом. Аппарат обладает отличными характеристиками, работает на новый ОС Android 5.0, поддерживает 2G, 3G, скоростную 4G технологию, обладает 5-дюймовым IPS экраном с HD разрешением, аккумулятором емкостью 2200 мАч и четвертых ядерным процессором MTK6735, который позволяет оптимизировать расход энергии, быстроту и высокую производительность нового ZT и Blade X7 можно оценить при одновременном использовании как энергозатратных, так и энергосберегающих приложений. За Ти 7 оснащен двумя камерами. Основная камера с разрешением 13 МП использует автофокус и двойную ID вспышку. Фронтально имеет разрешение 5 МП и фиксированный фокус. В устройстве заложено 2 ГБ оперативной и 8 ГБ встроенной памяти. Блэп 7 оснащен инновационным лотком Риф 2 для SIM карты карты памяти. В один лоток устанавливается микро SIM карта, а во второй на выбор на SIM карта или карта памяти микрост Одно из двух. Таким образом у вас или полноценный двухсимник или односимочный телефон с картой памяти. Легкая и привлекательная модель ZT Blade x в корпусе из авиационного алюминия может похвастаться не только качественной сборкой, но и отличной производительностью, которая вполне сравнима с умением летать, что приятно вдвойне, когда все идет по вашим личным маршрутам. Компания ZT представила смартфон Blade 1. Это очень доступная модель с необычной особенностью для своего класса. Смартфон оснащается сканером отпечатков пальца, что еще не было доступно пользователям смартфонов с ценой ниже 100 долларов США. При этом цена на ZT Blade 1 в Китае составляет 599 китайских юаней, то есть порядка 94 долларов США может рассматриваться как самый дешевый смартфон со сканером отпечатков пальцев за table 1 оснащается 5-дюймовым дисплеем с разрешением HD 1280 на 0 пикселей, 13-мегапиксельную основную и 8-мегапиксельную фронтальную камеры, 4-ядерным процессором-медиатором T6735 с контактовой частотой 1,3 ГГц, 2 ГБ оперативной памяти, 16 ГБ встроенной флеш-памяти с возможностью расширения карточками, а также аккумулятором на 2800 мАч. Работа производится под управлением операционной системы Android LowlyPOP с фирменной оболочкой MiFavor 3.2. Продажи в Китае стартуют до конца месяца в онлайн-магазине JD.com. Сейчас можно оформить предварительный заказ. Пока не ясно будет ли ZTE Blade 1 выпускаться за пределами Китая, официальный представитель компании в утренних новостях Китая заявила о разработке нового смартфона. Аппарат пополнит серию на и будет иметь индекс Z11. Презентация новинки должна состояться практически одновременно с Xiaomi Mi 5. Менеджер также сообщил, что сначала продажи стартуют на территории Китая и США. Такое решение было вызвано высоким спросом на предыдущую модель ZTE Axon Pro со стороны американских пользователей новинка будет соответствовать высокой ценовой категории, что подтверждают показатели производительности. Неофициальные источники сообщают предварительные технические характеристики нового ZTNB Z11. Смартфон получит чипсет Snapdragon 824 гигабайтов ОЗУ. Ожидаемое разрешение основной камеры составляет 20,7 МП, фронтальной – 13 МП. Производитель планирует предоставить пользователям 128 гигабайтов встроенной памяти, 5 дюймовый экран с разрешением двух кельвин и сканер отпечатков пальцев.